О, привет, снова ты. Как дела привет. твои, студент? Да, студент. Нормально, хорошо. Тебя еще не выгнали из института? Тюмень. Тюмень, я помню. Ты там еще за футбольную команду местную играешь. Мы же с тобой уже разговаривали. Нет. Мы с тобой не разговаривали разве нет? Чуть -чуть. Мы с тобой вроде бы как уже разговаривали. Ты из Тюмени, учишься в институте. Не помню, правда, каком. Тюмень, uh, ну правильно. Мы с тобой беседовали. И ты там за местную футбольную команду играешь. Нет? Uh, нет. Не играешь? А на кого учишься? Uh, сейчас я учусь русский язык, потом я буду учить экономика. После того, как выучишь русский язык, будешь учить в России экономику. Да, мы как раз с тобой беседовали. Я еще говорил, что ты не ту страну для изучения экономики выбрал. Да ты просто меня забыл, очевидно. Может быть, я про футбольную команду перепутал. Я говорю, про футбольную команду я, очевидно, перепутал. Русский язык в России учить это нормально. А экономику в России учить бесполезно. Ну, глупо учить экономику там, где ее нет. У нас же вся экономика сырьевая. Сам-то ты родом. Откуда? Э, Африка. Это я помню. Страну мне назови. Северная. Откуда ты с Северной Африки, да, по-моему? Мозамбик. Моя страна Мозамбик. Мозамбик. И ты, по-моему, еще владеешь, если мне память не изменяет, немножко английским и французским, да? Английский или французский. Да, ну, значит, я с тобой разговаривал. Ну, зачем? Ты меня просто забыл. Наверное, тебе все русские на одно лицо, да? Говорю английском. No, little, little. Я же русский, я же идиот, русские же все кретины, русские знают только русский язык, большинство русских просто идиоты Русский язык это очень трудно Ну, я понимаю, безусловно, но я-то родился прямо вот с этим языком, так сказать, в очреве матери, для меня это просто но я же никакого другого языка в силу трудности русского, я никаким другим, другим языком не владею, разве что... Русский язык – это трудно для тех, кто приехал в Россию. А россияне, жители России, не знают никаких других языков, потому что они с детства учат самый трудный язык, который, в общем-то, возможен. У них голова просто и только так. этим занята и все. В остальном она пустая. Я не э, друг России. Я тоже потому не друг что... России. Россия говно, да. говно. Мозамбик потому круто. Да, что... потому что э, э, ты сказал э, черный, и я новый студент. Я тоже черный. А. Yeah. Тоже. Да. Yeah. Yeah. Нет, нет я черный. Да, да. Вот у, меня это. Еще, у меня еще мама космонавт вот это посмотри на меня я ж такого же цвета как и ты мы с тобой одной крови много кос э э э э много э говорит но... я для русских для русских я тоже черный мы с тобой для русских одинаковы а, э еще раз говорю, русские не черные. Русские не черные, русские цвета мочи. Русские, они как, как это, моча, вот знаешь, вот моча. Русские бесцветные, тупые идиоты. Правильно я говорю? Да. Ну правильно. Я же тебе говорю, неправильно ты страну выбрал для экономики. Надо было ехать в Соединенные Штаты или во Францию. Русских, русские, они все шовинисты, высокомерные, э, национал-социалисты, фашисты. Россия говно. Просто мне не повезло, я тут родился. Понимаешь? Экономика, экономика нет хорошо. In Russia, no. In Russia, um, no экономика. Mm, in, uh, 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 in Russia, учит много Russian учится. In Russia лен маты, uh, in Russia лен фашизм, uh, in Russia лен шовинизм, in Russia лен расизм. Экономика no. Да, ah, вот это. Много, из раз много да many раз много раз uh -huh. да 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 что есть то есть ничего тут не сделаешь ничего не сделаешь uh -huh. это И, это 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 как раз Informática. информатика Informática. в россии информатика in usa Sogrammi uh, IT нет хорошо но армия милитари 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 с гуд buy ticket and uh, go in french england uh, germany uh, italy но no, урожай All right, but how I can do better? How I can do to live here and go in French or German? Mm -hmm. uh, live in French or Germany uh, mm -hmm. лучше, лучше, we... лучше, чем в России. Uh -huh. Жить в России в в этих странах значительно лучше, чем в России. Учиться дорого. Ну, если учиться, то везде дорого. А куда ты денешься с русским дипломом? Где ты будешь работать с русским дипломом? Вок, uh, uh, this uh, Russia diploms. When you work? Uh -huh. uh, in Cameroon, тоже экономика. Моя страна тоже экономика. Ты же сказал Мозамбик, почему Камерун? Камерун, Мозамбик, учить тоже экономика. Зрозумил, зрозумил. Ну давай, слава Украине. А ну повтори, слава Украине. Спасибо. Glory for Ukraine. What? Что? Glory for Ukraine. Glory to Ukraine. Я не понял. Лори. Ну. Say Лори. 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 For Ukraine. I repeat. I повтор, yeah. country. name, country Ukraine. I came. Ну кем так кем? таким таким депортируют тебя сынок депортируют давай еще раз пожалуйста да сейчас покажу сейчас тебе покажу э, вот так вот Uh -huh. Uh -huh. Не прячься, не прячься, уже поздно. Uh -huh. Ладно, я тебя понял. Давай, до скорых волнующих встреч. Уезжает, улетает русский мальчик, ждет его ноябрь снежный. Путин. Олюх. Это же намажливо.